Женя, нам уже с тобой по 40. Еще 5 лет я стану старой теткой. Я уже и сейчас. Скажи мне, будем ли мы когда-нибудь жить по-человечески? Можем мы не думать о том, спит Ольга или нет, и не проснется ли она, не дай бог, потому что эта ложа любви скрипит, как несмазанная телега. У нас с тобой остался только один шанс. И этот шанс, Аня. Такие совпадения бывают только раз в жизни. И по очень большому блату. Так что звони. Нет. Дайте. Не надо. Дай телефон, сказал. Нет. Отдай. Отдай мне телефон. Не дам я тебе звонить. Нет. Дай. Нет. Дай. Отпусти. Да брось его, мама! Ну пусть мы умрем лучше бедные, но гордые! Ты ведь этого хочешь? Ты не гордая! Папочка, так, да? Ну давай, иди, устраивайся! Крутись вокруг своего Пети! Может, женится на тебе, иди! Христа ради, в Америку тебя увезет отсюда! Да дурак ты, папочка! Совсем обнаглела. Оля. Оля. Оля, ты куда? К Пете! Зачем? Затем! Я тебя ненавижу. Ты у меня одна, словно начала, словно стихи со сна, словно в году весна. Нету, дорогой, такой, не надо нам этого, не надо. Нету, дорогой, такой, нету нигде такой, не за туманами, так бутербродиком намажем. Так намазали, вот это теперь возьмем. И вот так вот опять положим. Та-да-ра-та-та-та, та-да-ра-та-та-та, та-да-та.